Дорогие господа, дорогие дамы, мы собрались на банкет в честь прекрасной Анны. Будет много тут речей, скажут слов немало. Как свой путь она прошла, как успешной стала. Поздравления от души, смех, улыбки, слезы. Как что было, как что есть, и мечтания, грезы. Только прежде в двух словах, или может больше, расскажу о ней, друзья, я как можно проще. Аня, Анечка, Анюта, и красива, и умна. Что ж с компанией творилось, когда не было тебя? Как бы вроде процветали, как бы вроде бы росли, конкурентов побеждали и творили, как могли. Только ты, как свежий ветер, ворвалась в наш коллектив, Орифлейма блеск заметный по-иному осветив. Деловитость и талант, озорство и строгость, что в новинку для других, для тебя не новость. Если вдруг проблемы разом, выход нужно изыскать. Но тупик решением этим Аню нужно подключать. Пунктуально и с улыбкой нам расскажет, кто есть кто. И проблема разрешится очень просто и легко. После праздников январских на раскачку год уйдет. Только с Аней в коллективе этот номер не пройдет. Улыбнется очень мило. Ну и что, что холода? Заработаю, согрейтесь поактивней, господа. В феврале метели стужа, в Орифлейме сил уж нет. Разве мартовское солнце исцелит народ от бед? Только Анина смекалка лучше всяких панацей. От хандры рецепт подскажет, ранним утром wellness пей. Март пришел, зима уходит, на прощание одарив, снежной бурею рекордной все дороги завалив. Кто с метлою, кто с лопатой, кто с мимозой увяз. Но не выдержит стихия блеска Анны ярких глаз. Аня, Анечка, Анюта, и красива, и умна. Даже в гневе справедливом, до чего же хороша. Все при ней, и ум, и совесть, и талант, и божий дар. С Орифлеймом непременно погоришь земной ты шар. Мы поможем, будем рядом и в успехах, и в труде, на работе, на банкетах, на земле и на воде. Будь счастливой, дорогая, улыбайся чаще нам, путь собой озаряя, мудрость мерит по шагам.